Привет, ребята! Мы с друзьями ищем дракошу. Нам без него в следующем году ну никак. Поможете? Что, нигде нет? Как же так? Скоро Новый год, а мы никак не можем найти его главного героя. Давайте заглянем в царство зимы. Может, он там? Давайте! А вы не видели дракошу? Нет! И здесь его нет? Я знаю, что делать. Від серця до серця віра в диво крокує, вже свято дзвіночки за вікнами сіє, новою надією серце радіє. Скажи, ты не видела дракошу? А какой? Ну такой беленький, симпатичненький. А разве бывают такие драконы? Не расстраивайтесь, давайте я вам лучше песню спою. Настроение у вас сразу улучшится. Падает снег над спящим садом, и в облаках белым кружевом летит. Кажется мне, что сказка рядом, издалека на меня тайком глядит ледяная девочка. Снегурочка, Снегурочка, не прячься, будь смелей, пусть станет взгляд твой чуточку теплей и веселей. Ведь ты вчера оставила на память о зиме ту вышивку хрустальную узором на стекле. Ледяная девочка. В зимней тиши так одиноко, в белом плену неподвижной красоты. Но не страшись весны далекой, просто с детьми поиграть мечтаешь ты. Ледяная девочка, Снегурочка, Снегурочка, не прячься, будь смелей, пусть станет взгляд твой
а для бездракоши. Может быть, он обиделся, что мы не пригласили его на наш праздник. Так давайте позовем. Дракоша! И здесь его нет. Да вот же он! Ложкой снег мешая, ночь идет большая. Что же ты, глупышка, не спишь? Спят твои соседи, белые медведи, спи ты скорей, малыш. Спят твои соседи, белые медведи, спи ты скорей.
суровым морям. И всю ночь соседи, звездные медведи, светят дальним кораблям. Ах, как долго я спал. Где я? Ты среди друзей? Дон-ділі-дон, молода країна, дон-ділі-дон. Вже співа дівчина, дон-ділі-дон. Новорічний вечір, дон-ділі-дон. Старими малечі, дон-ділі-дон. Про лани і гори, дон-ділі-дон. І про Чорне море, дон-ділі-дон. Хай приходить свято, дон-ділі-дон. Свято в кожну хату. З Новим роком, новим роком. Всім у світі щастя і тепла. З Новим роком, новим роком. Щоб під небом пісня плела. З Новим роком, новим роком. Щоб до сонця доля вела. Всіх вітає з новим роком. України донька мала, донечка мала. Донечка мала. Дон-ділі-дон. В Києві і Львові, дон-ділі-дон. Как хорошо, что наконец-то мы все вместе. А ты, Дракоша, больше не теряйся. Ты нам всем очень нужен. С Новым годом, с новым счастьем и до встречи в 2012 году. Давайте! Давайте, что вам давай? Я не понимаю. Давайте заглянем. Подождите, камера работает, а вы где? Ищем. Ищем. София! Пошли. София, что, нигде нет? Ты прямо... обижена. Ты обижена, и, да, боже мой, ну как же так его нету? И даже расстроена.